Так, друзья, у меня стрим запустился. Так. Теперь смотрим. Что, у меня стрим все работает, все нормально. Что, у меня стрим все работает. Да, типа как нормально. Всем привет. С вами Влад, и мы начинаем стрим. Бабушки, грани, у меня постоянно выбивает, что то. може із за інтернета, фактично неувірний. Но можливо, із-за із інтернета просто. Так, може із-за із інтернета у мене просто стрім починає лагать. Ну, інтернет фактично плохий у мене, но. Але... Если що не... ви не вважаєте, що у мене плохий мікро, у мене... я не можу мікро нормально налаштувати. Но я можу короче, хороше качество поставити. Я поставив на хороше качество. Так. Перед этим я... О, кто то мне написал? Влад, э, на тебя... Та я бачил, что на меня Россия подписалась. Я же не виноватый. Моя девушка с России, чё? Мне как-то жить дальше э, перестать нужно жить, и чё? Ну, понимаешь? Ну, хай подписывается мне, шо за этого? Кстати, общайтесь, этим, подписчики. Если что, я буду отвечать на ваши вопросы. Я общаюсь еще... Чтобы... О, Влад, и не встих. Ornament... Влад пропал. Какой Влад пропал? То есть, что? Влад пропал. Я ответил, что и моя девушка из России, але. Хай подписывайтесь. Я шо, пропав? Чи Почти, Постойте, я що, реально пропав? Не понял. Почти, я ч, реально пропал? Не. По постійте, я я типа не пропал. Я никуда не пропал. У меня стрим продолжает. В таком случае. Я не знаю, что такое. Так, э, поставлю это сюда. Возможно, мне кажется, кошмар это одного кого-то. Где-то то я беру деда. Папку Грани 2 играем. Друзья, пишите в комментариях. Буду отвечать. Я уже ответил, конечно. Влад пропал. Влад пропал. Лютенский. Друзья, меня... Напишите мне, чем я... Меня... 에... У меня хорошее качество, бо я не уверен. Напишите мне, пожалуйста. Чем у меня все нормально. Это из-за интернета. Сто процентов. Где-то с той стороны. О! О, это по-нашему. Все, дедок один, я теперь могу пугать только детка. Все, дед. Ой, привет. Бай-бай. Там дедок был в туалете. Надеюсь, дедок пойдет в другую сторону. Иди, иди. Короче, я без бабки играю. Деда будем кошмарить только. Бо бабку мы уже на попередних стримах... На попередних... Он, короче, пойдет с другой стороны, а я пойду с иншей. да, дедок там. <laughs> дедок все ж пришел на звуки камеры. Ладно. Я что-то звельну свой проход. Пожалуйста, только стрим не отключаться. Там уже из-за интернета по у меня. Вот это проблемы. Пошли. Что так мало людей? Я ж не виноват, что у меня микро. Не такой, как... но, скажем честно, это больше, лучше, знаете, чем? Наши меня обзывать. Я, я, ну, не меня, а стрим. Я же не виноватый, я микрофон не могу налаштовать нормально. Но вот... Хейтер же попался. Я тебя понял. Так. Так. Это будет уроком. Все. Вот хейтерам так лучше не, не делать. От, спасибо. Буду знать на второй раз. Сам ты говно, понял? Так, а мы подождем пока что детка. В таком случае. Дедок, ты там идешь? Дедок, я даже не буду вечно ждать. Хейтер, что ты там хейтишь меня, то вообще отписывайся от моего канала, что ты так говоришь. Нет, ну ты меня же достал, ты где ходишь? Где там не ходит? Ладно, вклю... Может, я посмотрю тут? А тут мясо. А, он спал! Это часы, вот, еще и... Включим радио. Думаю, включи, ты же не хочешь, по... за это отомстить? даже своего радио не слышат. <laughs> Настолько глухой я еще не видел. Треба аж до уха так прикладывать и говорить. Эй, дедок, ты меня слышишь? <laughs> В том вся фишка. Так. Добре, что есть э, блокирование. Люблю, когда можно блокировать. Эти хейтеры, они уже достали просто. Так, пойдем наверх, может там ключ будет. так мало людей на стриме? Просто реально. Он не настолько популярен. Я в шоке, если честно. О, а вот и то, что я искал. <makers Thinking fall asleep> так. Я ногу себе заломал. <rugby> <sound> Но это факты.

он меня просто достал. Ну теперь, санкции, если ты тут будешь, пожалуйста, пиши жартики, пиши, что после люди лайк и плюс, и плюс. Следи, чтобы меня не обзывали и не обзывали мой стрим говно. что я это не обожаю, фактично. Так. Так, ну ладно. Так, ну чё? Дедок, что, будем выходить? По-хорошему. Давай. Я, короче, шум, трублю, А, ну деток в ухе, он же не чует. Он же не слышит никого, кроме своей башки. А вот и он. Так, теперь мне нужно фармить бесконечные патроны. Так лайк и подписка. Да, Санс, лайк и подписка. Ставьте лайк и подписку на колокольчик, кто новенький на стриме. Так, ну я сейчас буду картину собирать. Чтобы отримать бесконечные патроны. Где их можно раздобыть? Да, наверху. Это лучшее место. Но мне нужно сейчас картины деда. Чтобы их нафармить. Что-то у меня людей мало на стриме. А было тогда 20 штук. Ну тогда актив был такой. Мо... Поздравьте, если честно. Вчера 6, э, вчера 6000 тысяч выполнилось на стриме. На, на 6 тысяч, скоро 7 тысяч. Это из-за видео, короче. То обзиває, тот бан. О, да, ну санс. Сансе, там головне не перепутати, ти можеш там. Е заблокувати учасника там на скільки минут. Ну, на минут 30. Якщо, якщо обезв... об... обзивають мене, якщо обзивають стрім 15. Минут. Вот. 15 минут, тому хто обз... обзве мой стрім гумном. Я не винувати Мікро. Я не винувати, друзі, мікро у мене плохий. Мне нужно найти... Мне нужно найти часть картины. Где тут деток ховает эти картины? Без понятия. Патроны ее тут. О, еще одна часть картины. Пожалуйста, только без деда, окей? Бо я об этом... Так, последняя часть картины, где находится? Последняя часть начатута. Бедный внучок его никто не кормит, бабка вообще ушла, а дедок остался один, наверное, не может внучка покормить. Вот дед, конечно. Лиха. выходи, столица просто. Короче, машина в Санс, ты хорош в своем работе. Я застрял! Да ну! Да ну, ну почему? Ну, это какой-то бах, Треба разраб скинуть, он пофиг эту. Прикиньте, я залазю на тропину, я падаю. И у меня бах! Вс, драбина. сбоку. И вортул. А, в у меня не так мог быть. Здравствуйте. О, привет! Эээ, eh, Владимир. Ты, может быть, новенький на стриме. Просто я тебя не знаю. Может быть ты новенький, реально на стриме. Появился. В таком случае. Так, мабуть, дедок отсюда пойдет. Здравствуйте. Так, дідок в туалете. Дідок, ты гавная за собой. Стоп, где он? Стоп, где он? Дедок, а ты где? А, наверх пошел. Ну да, я нов, но, новенький. Да, Вадим. Э, пост, э, короче, приветайся с нашим, вад, э, с нашим сансом э, модератором. Двица! Танцует дедок. Да ну, ну ты, дедок, мог бы потанцевать. Ну, no, почему ты не танцевал? Почему скелеты, которые любили рыбу, едят кости? У трава Леру. Трава. Вот мода, да. Это деревянный гном. Но я эту моду не люблю. Как. Что это за мода вообще? это вообще какой-то ужас на моду. Я, я, простите мне, но это трава лайт, трава лайт. что-то я не знаю. Трохи не Так, последний момент. Картину забираем. Идем, пожалуйста, только без багов. Только без багов. Фух, я без багов. Прошел в этом. Так, я не туда пошел.

Друзья, скажите мне, во мне кажется, вам не интересно, как я пока что хочу на этой час картины, чтобы на бесконечные патроны. Я просто хочу последнюю часть картины на я могу реально бесконечные патроны фармить Из...